Сегодняшняя тема урока психотренинг. Мы сегодня с вами поработаем над нашими эмоциями, поработаем над общением с друг с другом, партнерством. Покажем свои групповые этюды, индивидуальные этюды. И завершим наш сегодняшний урок демонстрацией истинической речи урывок из каски Александра Пушкина. Начинаем наше занятие. Добрый день, здороваемся. И раз, два, три, четыре. Семь-восемь. Неудачная шутка. Set.

Балду не любит, Никогда его не приголубит, О думает частенько, А время идет, И срок уж близенько. посмотрели с вами несколько этюдов. Это импровизация. То есть задание было дано каждому, вы каждый выбирали себе тему, продемонстрировали свои этюды. Общее замечание. Что, как правило, должно быть в этюде? Оправданное молчание. А, молчание. Все ли придерживались этого правила? Не все. Не каждый уже заметил свои ошибочки, да? Так, хорошо. Теперь главное еще выплеск эмоций. То есть нам четко надо было видеть, что делается в вашей руке, ваши чувства. Было заметно у некоторых? Да, было. Я думаю, было заметно. Что вы площадку уже начали более э, задействовать, то есть не на центре все время действовать, а уже как бы собой заполнять все сценическое пространство. Это неплохо. Мальчики уже мне вообще порадовали. В конце, что очень серьезно, сосредоточенно, выпады такие использовали в своем этюде сценическую пластику и движение. Оля Стани замечательная, Алина. Малыши наши, Листица и Волк, это первые их этюды, первые шаги, вообще им за это. За вот. Очень интересный был этюд, но какой-то он так немножко недобрый, я бы сказала. Отношения учителя и ученика представлены не в лучшем виде. Такой шкодный ученик и учитель ничего ему за это не сделал, очень терпеливый учитель, я бы сказала. Да. Так в этом мы прикол. В этом и прикол. Нет, Я не успела типа его нарубать, потому что звонок. Ну понятно. Да, можно было там в конце чуть-чуть. То есть смотрите, сколько еще есть пространства для фантазии, правда же, то есть есть тема, а развивать ее можно совершенно по-другому, интереснее и лучше, то есть это ваши первые шаги. Я вас благодарю за... Сегодняшний день за сегодняшнее занятие.